Вранці піду на базар, прикупити хавки, сушки на узвар. Може, якісь кості, щоби був навар, щоби зекономить, зекономити, піду на шувар. Той базар, то ніби збір усіх акторів маю на увазі продавців на дворі. Ті, що магазини мають в терміналах. Також театрали, але в кращих це умовах. Есть там ассортименте. Карася нету сегодня. Вообще щука немножко была и все. Шестьдесят. За последние два месяца цены менялись как-то нет на ваш продукт. Даже подешевела. На 5 гривен, потому что кора был 60. В прошлом разу, когда вы интересовались. Сейчас он 55. Так что цены упали. Но уже и потеплело, лед начал сходить, уже рыба немножко уже дешевеет. Так что людям будет легче жить. Почему мяско 85, почеровочек 50, салка 50 и 30. Вот такое. За последние два месяца цены как-то менялись на ваш продукт или нет? Цены практически нет. Они сначала выросли, потом упали, а теперь опять выросли. И теперь опять по ходу падают. Вот такое. По телятине у нас ребра грудиночка 60 гривен, мякоть 100 гривен, гуляш 70. Ну, ливер такое дело, когда 60 сердца, печеночка сто. Ну, цены такие, потому что живой вес подорожал и нету телятины вообще. Скажите, за последние два месяца цены как-то менялись на ваш продукт? Э, за два месяца, да. Два месяца назад мы были дешевле. У нас телятина стоила 90 гривен. Вот а потом массовый вывоз, телятины, забой, вот это вот все. И подорожало на 100 гривен. И живой вес подорожал. Телятина стоила 23,25, а сейчас 28,30. Сметана по 25 пивлитрова, порошок продаем по 40-45. А у вас еще Да. 25 десяток. Скажите, за последние два месяца цены на ваш продукт как-то меняются или нет? Я бы, за Я бы не сказала. Так что бывает, смотря по базарам. Когда больше людей, как бы цены изменяются немножко, Молоко стоит 10 гривен литр. За последние два месяца цены на этот продукт как-то меняются или нет? Нет, стоят на месте. Петушка 130, курочка 120, кролик 100 рублей килограмм, яйца 25. 12, как были, так и есть. Расскажите, за два месяца вот последние, как-то цены на ваш продукт меняются или нет? Я знаю, что не заметил. Ну, есть майский. Майский 80 гривен килограмм, разнотравие 60 гривен килограмм. Прополис 20 гривен 10 грамм. Рамки с медом 150 гривен килограмм. Пыльца 30 гривен 100 грамм. Расскажите за последние два месяца цены на ваш продукт как-то менялись или нет? Практически нет. Наоборот цены падают. по 9, это сами по 7 рублей. Это, какой не знаю, по 8,50 и по 7 рублей. Расскажите, как-то цены меняются за последние два месяца на ваш продукт или нет? У так само, что есть часто и было. Да на месте все стоим и такими ценами, так больше ничего. Яблочко крупная идет по 12 гривен, а мелкая по 10. Бананчики по 30. Расскажите, как-то за последние два месяца цены меняются на ваш продукт или нет? Нет, нет, не меняются. Цибульку, морковку, бурячок и опять все по пять. Ну, как С... я понимаю, цены не меняются, да, последние два месяца? С осени цены не поменялись. Единственное, даже еще и подешевела капуста у меня 4 гривны. лучок тоже 3,50, 3,50, ну, 3,50 это так, это 4 гривны и лук, 4 гривны есть капусточка. 4,50 п'ятдесят Короче, Нічого не изменилось. Я сьогодні вранці піду на базар. Прикупити хавки, сушки на узвар. Може, якісь кості, щоби був навар, щоби зекономить, піду на шувар. Той базар то ніби збір усіх акторів маю на увазі продавців на дворі. Ті, що магазини мають в терміналах. Також театрали, але в кращих це умовах. Що продаєте, розкажіть? Не будемо нічого розказувати. От там розкажете, що продаєте? Мене.